Еще такой момент, почему появляется табилия объявления на медло Чего хотят от медла тестировщиков в первую очередь? Человек, который придет и сядет работать. У надо будет, ну, конечно, тоже можно начать сразу работать, но за ним надо будет какой-то контроль, немножко его направлять, развивать. В общем-то, если есть вакансия на медла, она где-то висит, значит, человек хочет именно закрыть какую-то горячую вакансию, что вот у нас срочно есть 130 человек, нам нужно, на чтобы он пришел и работал. Такие вакансии могут быть долго, потому что найти такого человека ну, действительно нелегко, чтобы он еще и подошел к вашей компании. Мне, например, минулых других компаний очень часто постоянно дают. Но а, вакансии джинов, они тоже появляются, но не очень быстро исчезают. Почему они быстро исчезают? Потому что а, сейчас такой вот тренд проводить курсы QA, проводить, а, идти в QA, становиться в QA, это ж как-то всегда преподносится. Легко попасть в мир IT через QA очень низкий порог вождения через QA, войти зарплаты зарплату в долларах, и вы все хотите пойти. Если в интернете написать курсы QA, там будут 20 страниц выдачи Google, наверное, только с рабочими ссылками действительно разные курсы. А полезность, актуальность этих курсов, ну, они разные есть, может где то почему-то хорошему действительно учат, а где-то кто-то просто деньги зарабатывает. По-разному бывает. Но вот джуниоров еще действительно много, и среди них проголосовать, да, наверное, немножко сложно. Но очень много тех, кто приходит э, на собеседование на джуниор, они просто не подходят по разным причинам компании, там текучка, текучек, текучка. текучка. Ну, попасть абсолютно реально. Если вы умеете себя заинтересовать и э, ну, пройдете собеседование. Э, после собеседования. А вот прошли собеседование, и пришел такой момент первого рабочего дня. Здесь очень интересно, всегда на собеседовании спрашивают, а как дальше ну, я буду работать. Будущий джуниор, я скажу, как, а как я буду работать, а как вы будете учить джуниоров, а что мы будем делать? И потом уже тогда а, поработал с человеком в какое-то время, спрашивают: а вот как а, ты ожидал работу, да, и что-то в итоге получил. Очень многие почему-то. Говорят, думаю, примерно так. Я приду в первый рабочий день, мне дадут какую-то суперсложную задачу, скажут разбирайся, я буду сидеть, и разбираться, разбираться, разбираться. Для джуниоров такое вряд ли будет. Скорее всего дадут несложную задачу, скорее всего будут, будут учить, не разбираться. Как Рома говорил, мы не учим с нуля людей. Да? Мы не школа какая-то, и в принципе эти компании не занимаются, что сидеть и давать уроки, не знаю, контрольные работы делать. Нет, развиваться надо будет самому, но вас очень сильно направят и помогут. Особенно вот в таком деле, как тестирование мобильных приложений, информации в интернете, в принципе, немного, а у нас есть какой-то накопленный багаж знаний. Мы составим для джуниора хороший индивидуальный план, загруженный, расписанный, где будут темы, что его изучать. Изучать мы будет самостоятельно, но у него будет контроль, у него будет четко просто, куда развиваться, по крайней мере, первое время. Дальше уже зависит от э, его способностей, от того, чего он достигнет и, как покажет, что может работать самостоятельно. А, попасть в QA относительно легко, как считается, опять-таки, по курсам. Поэтому джуниров много, а вот хороших и становится резко меньше. А, очень не все джуниоры, которые попадают на первую работу в QA, а потом становятся хорошими людьми и растут куда-то дальше. А таких людей надо оценить и сложно воспитывать. Что вообще длины делают, когда начинают работать и чего ждать? Во-первых, ждать очень много новой информации каждый день. То есть все те ребята, с которыми я работал, с я воспитывал, они в какой-то момент жаловались, что ну, не жаловались, но отмечали, что очень огромная объем информации. То есть вы можете до этого прочитать какие-то книжки, вы можете пройти какие-то курсы, но в реальной жизни на вас выводят еще очень много того, что надо учить о чем вы раньше не думали. Люди узнают, что есть техника тест-дизайна, что тестирование это не просто так потыкать пальцами в приложение, что поиск ошибок, о том, как анализировать все действия. Ну, в общем-то, тема для отдельного запаса. Я не буду сейчас заостряться на том, какой у информации, но ее будет действительно очень много. В какой-то момент мне очень нравится жудиразовывать тестировщиков почти со всеми, там, основное исключение, наверное, из тех, кого, кто со мной прошел путь от добавок до сотрудников компании полноценного, происходил один -то и тот же момент. Я в один день прихожу и понимаю, что вот он сегодня занимал тебя тестировщиком. Он не сидит с квадратным дотр носом, он не начинает давать пинки разработчикам. Просто у него в ВКонтакте на страничке появляется что-то типа вот такого Значит, человек дошел, того, да, что он работает тестировщиком. Там разные картинки, но вот рано или поздно какая-то шутка у него про тестировщика появляется. Что у него будет дальше? То есть он осознался тестировщиком, он понял, что он там работает, он понял, что он как-то развивается, он понял, что ему это нравится, он в этом направлении останется. И в какой-то момент он подойдет к осознанию на самом деле цели тестирования. Такая вот боянистая картиночка, которая по интернету давно ходит, она очень правдива. Тестировщик в начале своей карьеры уверен, что он должен искать баги, что он должен находить много багов. Больше багов, чем ну, другие, самые сложные баги. У него начинаются баги с выдиранием батарейки из телефона э, в 12 часов ночи, с странными переворотами телефона в самый неподходящий момент. И, и сложные действия, которые редко нормальный человек делает. Если 20 раз тапнуть на эту кнопку быстро, а вторым пальцем нажимать вот туда, вот что-то происходит. А и как это базит, да, но это немножко не та цель, которая преследует тестирование. А, кто знает, в чем вообще цель тестирования? Ну, в интернете много формулировок цели тестирования, но ну, может, сказать, знает, какой то знает какую-то. Да, Кому дать? Юзер. Ну, в первую что очередь, значит, заказчику, а потом уже, конечно, а что значит э, дать? Ну вот, тестировщик приходит на работу, и думает, так, сегодня дать. Протестировать продукт, максимально протестировать продукт, то есть максимально его, в зависимости от того, какой это продукт, узнать, в зависимости от того, во-первых, на каком этапе тестировщик приступает к своей работе, если он начинает свою работу в самом начале, когда продукт еще не готов, Значит, изучить документацию, найти какие-то непонятки, понять, что и как. Если же он приступает к своей работе уже к да, создан, то соответственно уже в готовом продукте а, разобраться в документации и сопоставить готовый продукт с тем, что задумывалось, и, соответственно, найти вот эти все баги и несоответствия. На, ну, на взгляд как бы тестировщика, соответственно, обсудить их уже с командой и действительно увидеть. На основе этого всего делать анализ и отдать уже продукт. Дальше очень сложно и много и длинных шагов. Я считаю, что целью тестирования это программа, которая работает по заявленным требованиям. По заявленным требованиям. По спецификации. Ни в одной спецификации, ни в одном требовании я не находил фразы типа. Программа это должна процесс. работать стабильно, быстро, никогда аварийно не завершаться. Еще варианты будут. <прослушные> Возможно, пользователи более-менее такой рабочий продукт, который относительно нормально работает. Вот, как вы говорили, если там быстро тапать вот сюда и пальцем туда, скажем, такое, в такой ситуации, возможно, допустимо, но не в тех условиях, допустим, когда человек ну, просто пользуется этой ага. Как должен что-то тестировщик дать пользователю? Опять повторяемся. что может сделать тестировщик для того, чтобы пользователю что-то дать? Он найдет баг, он не будет его исправлять. Нет, ну, очень редкая ситуация, базы, может исправить тестировщик с автоматическими настройками. Но он не будет. Он не будет идти к заказчику и говорить на. А тестировщик, Короче, ну вот как вы понимаете, что да, вот, дать, что он делать? Мы, ну, все равно естественно, что полностью Сточка. без багов приложения открыть да, приложение, вот, потянуть другую быть не можем, Это нереально. нереально. Но мы нашли баг, отдали его на доработку, его доработали, мы перепроверили, сделали малирографию, все. Все-таки есть какой-то момент, когда мы понимаем, что тестирование дальше уже не имеет смысла. То есть количество багов уже найдено максимальное количество багов найдено а, да. есть какие-то нефичные то есть либо у нас поджимают сроки ну нам уже сказали все мы должны ну вот вот этот цель, цель тестера для того чтобы к этой дате максимально все что возможно протестировать максимально покрыть тестами этот продукт абсолютно а, да. ну а ну как бы да, получается. Ну как бы ты когда. Окей, okay, перед релизом, окей, okay, перед релизом ты говоришь, я протестировал данный продукт, я увидел какие-то какие, -то, какие -то баги, это мы проверили, я согласен. Это можно отдавать релиз, так? Да. Да. Вот ну вот. Уже немножко ближе, вот когда тестировщик говорит, что мы проверили и согласен. А, в общем-то, мне нравится сейчас такое определение тестирования. У меня меняются те определения тестирования, которые мне нравятся. Я иногда вычитываю какие-то новые, иногда там всякие на камерах и прочие гуру тестирования, что там умное говорят. Мне нравится такое определение цели тестирования. Это предоставить информацию о качестве, о соответствии с требованиями качества продукта тем людям, чье мнение имеет вес. Те люди, чье мнение имеет вес, это может быть проект, project manager проект, это может быть заказчик, это может быть какие-то другие представителей заказчика Но, в общем-то, я не считаю, что тестировщик должен принимать решение, вот это вот нельзя релизить, а вот это вот можно релизить. Сильно много ответственности для маленького тестировщика. Он скажет, это нельзя релизить, и у компании скрывают отношения с заказчиком. Ну, это зависит уже от команды, от сколько есть людей в команде. А вот уметь предоставить информацию о текущем состоянии проекта тем людям, которые действительно имеют право, вес принимать какие-то вещи, решения, и такую информацию, чтобы его правильно поняли, сделали правильное решение, это уже вот сделка, которую тестировщику. Не найти каждый баг, а именно дать информацию о текущем состоянии, что есть такие дебаты, есть такие дебаты, эти не важны потому-то, эти важны потому-то, и вот у нас там такие-то проблемы, они даже долго не решались, но много нужно рассказать. Что происходит дальше с э, тестировщиком, он понимает, что это это, это, это тестирование, я имею в виду. Это интересно <свят> и не всегда что-то новое. А, мы уже говорили, что проекты очень разные а, проходят. А, тестирование полностью 300 контента. А, мы тестируем функционал. Ну, большую часть времени мы тестируем функционал. Чем более разные приложения, тем более разный функционал, да? А, приложение для выгула собачек — это один функционал, приложение для Uh, какой-нибудь крупные больницы для карточек пациентов, другой функционал приложения, uh, как Татьяна говорила, для помощи больницы, третий функционал, и они очень редко повторяются. Нет, есть компании, где тестировщик может сидеть и три года тестировать один какой-нибудь продукт постоянно, где будет только там чуть-чуть что-то меняться. Uh, наверное, может быть скучно, но я вот с не сталкивался. У нас большое разнообразие. Uh, постоянно приходится понять, как это работает, вникнуть, разобраться в требованиях, узнать требования, понять идею заказчика. Блин, ну, зайдите в Play Market, зайдите в App Store, посмотрите, какие разные есть приложения. Шутки, что для этого уже есть приложения, они правда. Люди придумывают очень много разных идей. Тестировщик, ему ну, приходится в этом разбираться, это действительно интересно. Иногда никогда не думал, что оказывается есть такой вот там сервис, не знаю, приложение для заказа бетона прорабом, где можно выбрать там, состав бетона, марку, кучу там, вот, характеристик, и тебе приведут, а потом на стройку. Оказывается, кому-то такое надо. Вот. Джуниор поразвивался, развивался, стал медлом. Что значит, стал медлом? Он стал самостоятельным, он уже может сам решать какие-то вопросы, да, и в какой-то момент, куда же ему дальше идти, да, какой-нибудь дальше в развитии. Первые два самые очевидные – это вот Senior QI и SQA Team Lead. Кто такие эти два персонажа? Senior QI – это просто мастер своего дела. Как, еще не скажешь. как говорил Рома про разработчиков, человек, который может решить любую задачу в адекватной спросе, в принципе, это справедливо и для QI. Что такое Team Lead, чем он отличается от Senior? Да, он тоже, по идее, должен много знать, тоже должен уметь много решать сложных задач, но он в первую очередь менеджер. Об этом не все забывают. Вот, иногда приходит на собеседование человек, ты ну, спрашиваешь, э, «А кем ты хочешь стать в будущем?» да? Он говорит, «Я хочу стать VR Team «А почему вы хотите стать VR Team «Не знаю». А он менеджер, он руководит командой, он работает с людьми, он, он меньше тестирует. Он намного меньше тестирует, чем сидит э, в э, Если вам нравится тестировать, если вы именно э, полностью вот, поиск каких-то багов, поиск сложных путей, исследовать программу, да, то, возможно, 7 Lead это не совсем будет путь для вас, потому что вам придется такие задачи отдавать кому-то из команды, кто это сделает лучше вас. Ну, вот, во найти такого человека, во-первых, научить его делать лучше вас, а потом уже отдавать им такие задачи. А, если вы любите все делать сам, вам будет тяжело. А, и не просто отдать, а еще и довериться, значит, что он сделает. Меня, с этим тяжело иногда было. А потом понял, что он смог. А, еще вариант. Еще вариант, э, проработав компании несколько месяцев, лет, став в QA, куда пойти дальше, пойти в разработчики. Ä, кто такой разработчик, вышедший из QA, это... Э, да, вот предатель. <Awak segway> <nephews> <ở linco> well, на самом деле, существует такое вот мнение, которое я часто слышу на собеседованиях, иду в плюат, чтобы стать разработчиком. Я не люблю слайды, где много слов, но в данном случае, пожалуйста, запомните, расскажите всем своим друзьям. Пусть они расскажут. Почему? Потому что когда человек хочет пойти в плюат, чтобы стать разработчиком и смотрит на это как промежуточную статистику, я ну, зачем мне такой человек в команде, согласитесь, да, он потом идет, я, я его буду развивать, и он найдет. А во-вторых, он там не понимает, что он не разовьется в, в разработчика, он будет заниматься, ну, если он хочет он будет заниматься абсолютно другими задачами, ему до разработки будет еще очень долго. А, то есть он может там ночами не спать, пытаться что-то изучать, но с работы это будет очень мало пересекаться. Вот, поэтому... Вот. А, поэтому Разработчики это такой скорости будет, но вот именно те ребята, которые приходят к разработчикам не с целью, вот я приду, там разработчик, а какое-то время, а потом в разработку, в принципе, нормально, такие есть люди. Некоторые уходят в автоматизированное тестирование, зарываются, начинают изучать языки, больше изучать, потом что -то получается, они находятся в таланты, в итоге они становятся разработчиками. Да, такое есть, есть такие примеры. Вполне можно так делать, но ее все равно будет считать. <с daytime> и еще один вариант, куда можно раскрыться, это менеджер проекта. Это тоже предатель. Что <с plagujlling> like делает, почему туда уйти? Очень легко будет постоянно. Сережка вообще очень такая коммуникационная роль в команде. Он общается и с менеджером, он общается с разработчиками, он общается с дизайнерами, он общается с заказчиками на некоторых проектах он постоянно в этом. В какой-то момент он понимает, что он... требования ему достаточно не предоставляют. А что такое тестирование? Да, проверка соответствия чего-то требованиям. Да, нет требований, как ты будешь проверять. Начинаешь искать эти требования, начинаешь из ПМ. -а. Поэтому в какой-то момент говорит, ой, все, не могу, иди выбивайся с заказчика. Ну, можно такое произойдет, да? А вот общайся с заказчиком. Ну, как-то вот где-то в чем-то немножко близко к твоему На самом деле, ну, очень поверхностно, но очень часто, когда, например, PM уезжает э, в отпуск, да, и надо, что-то его подменил, вот, оставляет QA, потому что он очень сильно в курсе проекта и в принципе может решать такие вопросы э, заказчикам. Ну, учиться надо будет вот, много, тоже будет много нового изучать, это абсолютно другое направление, но вполне возможно и много таких примеров, когда э, из QA переходят в PM. Вот. Ну, в принципе, сегодня было кратко, поэтому я...